Давай пастушка песенка, эпиграф. Немецкий философ Хайдеггер говорил, что человек – пастух бытия. Ну и мой стишок – пастушка бытия. Служу пастушкою Господа, пасу овечек события на тучных пастбищах альпийских гор, покрытых свежей сочной травой времени. Создаю новые миры, ну и песенка. Привет, пастушка, оставь подушку, уж солнце встало, пора в поля. Паси, пастушка, на сочных травах альпийских гор события. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах, на сочной траве, на зеленой траве. Времени в альпийских горах, на сочной траве, на зеленой траве. Времени в альпийских горах. Вставай, пастушка, оставь подушку, тебя встречает дух бытия. Скорее в горы паси овечек, в горах альпийских дух бытия. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах, на сочной траве, на зеленой траве. Времени в альпийских горах, на сочной траве, на зеленой траве. Времени в альпийских горах. Вставай, пастушка!